Всем привет, ребята! Меня зовут Гешка, и я рад вас видеть на канале Гешка ТВ. Все. Че там? Кутил? Да. Я хочу вам напомнить про нашу акцию. Описание. Условия в описании. Я вам сегодня расскажу про последний день на море. Когда мы были последний раз на море, мы купили 7 голов. Если вам нравится 7 голов, поставьте лайк. Еще мы ходили пиццерии на Рибу. У меня еще есть несколько фото из лета. Сегодня у нас последний день. Нырни, я засниму, как ты ныряешь. Лайк. Ты поступай, как хочется, и никому на свете грусти не выдавай. Новая встреча. И на море мы пошли пещеру видеть. И эту пещеру мы посвящали. И тогда мы были еще на море, мы пошли на детскую площадку, на пляже. Мечта сбывается и не сбывается. Любовь приходит к нам порой не так. Но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта. Не забудьте поставить лайк и подписываться на канал и колокольчик.